Здравствуйте, меня зовут Илья, я буду вам показывать, как сделать пушку Minecraft Pocket Edition. все хотят пушку. Я создал, я искал, и я долго создавал. Вот эксперименты. Можно делать два типа оружия. Я назвал это длинной пушкой, потому что у нее ствол длинный, а это короткая. Ну, можете сами. Как она работает? Вы поджигаете эти все динамиты. Нужно поджигать с этой, потому что, когда взрывается, вода протекает, чтобы сам вот это не взорвануло, не рвануло, и бабах. Не так очень далеко летит, но взрывается. Давайте покажу. Нет, еще. Вот видите, как-то летит. Так так очень сильно летит. Видите, не, разорван, не рвануло. Это потому что вода. А еще перейдем к тяжелой артиллерии. Так. Блин. Не получилось. Давайте покажу их сейчас. А, ну, сработал. Ну, иногда не работает. Ну, тяжело же. Да? Ну и еще интересно, что вода сама не протекает. Она сама не протекает. Давайте соберем. Я создал маленькой артиллерии короткой пушки. Понадобится 6 блока обсидиана. Потому что обсидиан не изрывается, как вы видите. 6 блоков. Дальше вы проставляете вот так. Вот, получилось вот так. Дальше вот так. А дальше уже вот так проставляете дулу. Вот так проставляем. Ну, берем воду. А, сейчас. Вот так делаем. Ну, все, маленькая артиллерия заработает. Работает будет дальше вы заправляете тренамито, поджигаете, поджигаете его сразу же вверху, потому что я вам сказал, вы поняли, да? Так, сейчас создам вам вторую пушку подлинней. В принципе, такая же, только дальняя не... Дуля, Дула, ну Дула, Дули, Дули. Так. Так. В принципе, так же... А, вы не запом... Вы, Вот тут 10 блоков нужно просто... 10 блоков. Так... Э, вот так заправляем. Э. Так, сейчас... Идти. Так, и бабах, все. Залит. И тут мы ставим стойки. Вот тут такие стойки. Чтобы задать. Вы не сразу же все не загребаете. Вы вот сюда ставите, вот чтобы осталось в самый источник воды. Потом дальше уже заливаете. Можете начинать с этого, можете вот так. Ладно, просмотрите, как я построил, хорошо? Ну все, все поэтому я рассказал, как сделать пушку. Пушку вот это. Ну, всем пока, подписывайтесь, ждите моих новых изобретений, пушек разных. Всем пока!